Вот Иисус пришел на землю сюда две тысячи лет назад. Он не пошел к язычникам. Воля Божия была определена только, что он был в израильском народе. А апостолы уже потом пошли дальше. Израиль был наполнен всякой философией, учением всяким. И везде представляли, что это от Бога, Писание перекручивалось и так далее. И поэтому Иисус пришел, можно сказать, в центр. Политическо-религиозного клубка да, такого, да, всей да, знати Который потом уже будет влиять на протяжении тысячелетий на всю Землю. Давайте просто по путешествиям с Иисусом, чтобы еще больше приходило понимание, чтобы нам легче было разобраться в той жизни, в которой мы находимся когда Иисус пришел в Израиль, были такие основные движения, течения, например, были там есеи, да, были там зелоты, например, были там садукеи, были там фарисеи. Исеи — это такие, как монахи, говорят, община, может, там тысячи четыре было. Они отдельно там в пустыне жили, отделились, не имели никакого там политического, отказались от этого всего от всей деятельности социальной, они отказались. Они просто уединились, как монахи. Да, они верили в Библию, конечно, но тоже по-своему. С утра молились на восход солнца, там свои ограничения в еде, в одежде, в жизни и так далее. И они жили какое-то время, да, они верили какое-то время ждали, вот когда придет Мессия, мы с ним будем тогда воевать. Война свет с тьмой. Но потом пришли просто римляне, когда война была уже в Израиле, и они просто их убили и все. Поэтому люди некоторые, они живут и думают, что так можно прожить и что-то от Бога получить. И правильно это было или неправильно. Что Иисус сказал, приходит же Иисус, показывает совершенно другое влияние. Он говорит, идите наоборот, влияйте на этот мир, проповедуйте в этот мир, спасаете ближних, Нет, не дальних да. и до края земли. Не монашество, не, не закрыться, это... да, не придумать себе какие-то там ритуалы, свою замесить сятость, это да, да? со словом Божьим, что-то свою религию какую-то создать. И это было тогда но это имеет отголоски до сих пор и сегодня. И когда мы путешествуем с Иисусом, мы можем сразу видеть, ого, так я тогда не христианин, я просто какой-то там есей, грубо говоря, какой-то отшельник просто, да и все. И сразу приходит такое зрение понимания или, например, возьмем Зелотов. Наоборот, они были в обществе, это были такие агрессивные люди. Они тоже верили, они тоже ждали мессию. Они говорили, что вообще царь, которому должны подчиняться, Израиль должен быть только мессия. Они были сторонники того, что не должно быть никакого прикосновения с другими народами, никакого эллинизма, вот этого не должно быть, потому что когда начали появляться империи, здесь культуры смешиваться начали, народы все перемешиваться, и они против. Всего этого были против римлян были, они подняли восстание, началась война. Где-то они в какой-то момент побеждали римлян, но все это окончилось тем, что Иерусалим был уничтожен, храм разрушен, Полная практически поражение. погибли и как государство Израиль исчез на тысячи лет. В принципе, и весь вопрос, за кем следовали люди. Да, учение, как все-таки надо двигаться вот этой в агрессии, или как, вроде бы они же тоже что-то это на основании Библии. То есть Исеи тоже что-то на основании Библии брали, да, Мессию ждали. Что-то берут, что-то нет, но полного понимания нету. Они не следуют, не стоят четко на учении пророков. Зелоты тоже самое, такие воинственные были, они там даже крепости брали. Джальники, эти там профессионалы, такие храбрые воины, которые римлян там уничтожали, вырезали и так далее. Но финиш все равно Израиль разрушен. Почему? Иисус сказал: кто меч возьмет, тот сам от этого пострадает. Поэтому это очень опасно, вот эта агрессия, потому что время, оно кончится у любой агрессии. И более того, даже у Иисуса был Симон, которого тоже зелотом называли. То есть ученики, апостолы даже, которые были зелоты. Мы знаем, что в учении Иисуса он говорит, блажены миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Поэтому сегодня многие должны себя проверить, ты опять же христианин или ты зелот. Или ты отшельник, есей. И это очень легко действительно проверить, посмотреть в сердце спасением этого мира или чем ты занимаешься. Кто-то пытается оправдать, например, войну. Говорят, тут там Киев, например, и Одесса – это русские города. Там, ну, есть такие верующие, поэтому это Бог позволяет это делать, идти это завоевывать. Ну, а Иисус сказал, что нет. Он даже не оправдал зелотов, он сказал это неправильно. Он показывал другой путь. Понимаете, да? Поэтому это уже не христианство, потому что со времени Христа совершенно другое время. То, что люди себе там придумывают, думают они историю переписывать и так далее, и много споров. И люди, которые не понимают, не знают ни Бога, ни Писания, ни воли Божьей. Но ну, поэтому Иисус Он четко говорит, что блажены миротворцы они будут сынами Божьими. А если ты вот это собрался идти и завоевывать, положить там кучу людей, это не христианство. Это уже зелоты, которые были против всякой речи, против римской речи, против винилизма, против всего в общем. Они были э, против, то есть всегда Прогрессия. агрессия. Да. Поэтому нужно быть внимательным, потому что они проиграли, и такие люди проигрывают в истории. Но христиане, они завоевали Рим, и они завоевали мир и святые будут царствовать на земле. Вот это путешествие с Иисусом во времени Аминь. Аллилуйя, да, слава да. Богу. И Иисус даже не запрещал говорить на каких-то языках и так далее. Он, наоборот, правильно использовал все это. Вот в чем суть. Он говорит, идите еще к язычникам и спасайте их. Вот для чего даны все достижения, языки даны и так далее, чтобы показывать правильное влияние. Вот это вот христианство, чтобы менять этот мир. Преображать этот мир, зажигать свет, чтобы люди видели действительно истину, путь, чтобы они могли к правде обратиться. И когда ты с Иисусом путешествуешь, ты можешь сразу понять, О, а я уже от Иисуса отошел, я уже Иисей или Зело. Поэтому нужно быть очень-очень внимательным. Следующие там были саддукеи. Судуки – это правящая партия была, которая при царе были, они богатые были, священники были. Отвергали пророков, они признавали только Тору, и они были жесткие, вот там надо глаз за глаз, значит, выколоть надо глаз, все было жестко, убить, побить, уничтожить и так далее. Они имели тоже огромное влияние в стране, практически они были правящая партия, на протяжении долгого времени вообще в Израиле. И во время прихода даже Иисуса на эту землю. И когда мы понимаем эти вещи, мы тогда совершенно по-другому мы читаем Евангелие, и мы по-другому тогда смотрим, кто такие садукеи были. Они отвергали духовный мир, они отвергали, понятно, ангелов, они отвергали все эти духовные переживания, за что пытались там Павла судить. Да. Само собой, это не ада, ничего, то есть нету этого всего. И вот есть только материальная жизнь, сегодняшняя и все. И что Иисус говорит саддукеям? «Вы ни Писания не знаете, ни силы Божьей». То есть другими словами, «Вы вообще Бога не знаете» как и сегодня существует много людей, которые говорят, а, да нет, тут душа там спит, и какие-то о духовном мире они рассказывают сказки, не то, что написано в Библии. Это судукейство. И сегодня очень многие люди, они себе нарисовали иллюзию, что ада нет, я могу как хочу, так и жить. Духовного мира нет, наказаний не будет, это все какие-то аллегории в Библии написаны. Но вопрос, когда ты переступишь порог смерти, ты же иллюзию с собой не заберешь, или когда придут проблемы, вот война пришла, от того, что ты иллюзию себе нарисовал, но если к тебе дрон прилетает, или там ракета прилетает, или война, или террористы приходят, или вообще ты умер. Все, те иллюзии, которые ты веришь, они бессмысленны, они рушатся, все иллюзии. И что нам может помочь, если мы путешествуем с Иисусом, то мы путешествуем во времени, и для этого Иисус пришел. Пришел, и Он, как свет, и Он дает такое все просвещение. И ты а, сразу смотришь: о, нет, я не Зелот, о, не, я там не Садукей, да, я там не Есей там и так далее. Понимаешь, очень легко себя сразу протестировать. Что Иисус говорит? Берегитесь, закваски фарисейского и садукейского. Что это значит? Он говорит учение. То есть достаточно неправильного учения чтобы сбиться и не быть в воле ты Божьей, в проблеме, быть во да. тьме. Да. И только если ты знаешь Иисуса, если действительно Иисус светит, ты можешь видеть и тогда разобраться, как же нужно действовать. Поэтому Иисус говорит, берегитесь, у кому он говорит, апостолам, Потому что они легко всегда попадали, и мы видим, первая церковь, она всегда попадала, всегда эти были дебаты, качели, даже первый собор апостольский собирался в Иерусалиме да? из-за этого, потому что многие христианства тогда начали приходить именно и фарисеи, и садуки, и зелоты, и они приходили и приносили Это свои учения. вот эти учения, да. этот замес получался. И многие все считали это за чистую монету. Но Иисус, когда пришел на землю, он сказал, это не чистая монета, да? это не путь Божий, это не воля Божия. И самые продвинутые в учении вообще были фарисеи. Больше всего именно влияние на народ имели фарисеи. И фарисеи, они преподавали в молитвенных домах, в синагогах. Книжники, они были фарисеями, это грамотные, умные, там юристы были, да. И мы видим, что Иисус точно так же он обличает фарисеев. Он говорит, вы сели на седалище Моисея, вы взяли ключи уразумения, ключи Царства Божьего, сами не вошли в Царство Божие и других не пустили. Чем? Иисус говорит, учением. И многие сегодня, они думают, если они говорят о Боге, это достаточно. Но вы знаете, дьявол, когда приходит, и черти, они тоже о Боге говорят. Сам дьявол цитирует Слово Божие. Так что можно с ним посидеть, поговорить и так далее. И по финишу Иисус что говорит? Книжники фарисеи, вы котлы гадючие, потому что вы своими учениями, своей философией вы закрыли путь людям к Богу, то есть волю Божью путь. В чем была ошибка фарисеев? Если храм он больше принадлежал Садукеям и политическая власть да религиозная, то фарисеи они больше как учителя были закона, они а в синагогах. Были. Поэтому Иисус говорит, что то, чему они из Писания учат, вы делаете. Но так, как они живут, так, как поступают, потому что, говорит, этот род, он лукавый, прелюбодейный. По делам, по жизни их, он говорит, не поступайте. Потому что они гордые были выставить себя, учителя. Вот на чем он сфокусирован. И поэтому, что он говорит, десятину вы даете, правильно, это надо делать, но вы оставили важнейшее. Справедливость, то есть вы переступили через совесть. Справедливость, да, милость, то есть любовь и веру, веру в Слово Божье вы искажаете Слово Божье. Если Библия там, например, говорит, что надо заботиться там, о родителях, к примеру, да? они говорят, а я Богу служу, я пообещал Богу, там, что все мое имущество там, перейдет Богу после там, моей смерти, например. Поэтому они пренебрегали родителей. И вот таких вот разных постановлений, которые, мудростей, которые они выдумывали, они ставили это в один уровень с Писанием, со Словом Божьим и даже выше. Поэтому Иисус, Он пришел, Он утверждал Слово Божие. И зарождает церковь, столб и утверждение истины, да? Церковь, которая должна светить до края земли, которая должна покорить вере народа, которая должна открыть глаза, чтобы люди не были во тьме. И прежде всего мы должны вот это понимать, разобраться с этим, потому что когда сегодня люди так много, так часто там доказывают что-то, а ты смотришь, это же просто фарисей человек, а это садукей, просто, это зелот, а это там есей и так далее, и все. И когда ты смотришь просто исторически там путешествие с Иисусом. Этот вопрос решен. Иисус пришел и решил этот вопрос 2000 лет назад. А многие люди, они до сих пор его не решили. Почему? Потому что не знают Писания, как Иисус говорил, и не знают силы Божьей. И недостаточно просто говорить о Боге или просто там цитировать Библию, и ты уже к Богу имеешь какое-то отношение и так далее. Весь Израиль, он во что-то верил. Но Иисус пришел и показал что это все то, что были вот это основные течения, он показал, что это все было заблуждение, и он показал все эти ошибки. И результат, мы знаем, что действительно христиане, насколько они принесли свет, что они действительно завоевали тот же Рим, покорили вере народы и так далее, и так далее. И мы видим утопичность всех тех учений, которые были, потому что Зелотов убили, Садукеи тоже все потеряли, Есеев тоже убили. Фарисеи, кого убили, кто может сбежал где-то куда-то по миру, по синагогам и так далее. Но те люди ничего не добились. Но церковь Иисуса, которая в то время была, она рассеялась и начала завоевывать мир и покорять вере народы. Поэтому надо путешествовать с Иисусом по времени и иметь разумение, понимание, чтобы тогда, как Петр говорит, смотришь тогда на жизнь, она становится как приключение с Богом, в Боге действительно, и Бог обращает все для блага. Как сразу все становится на свои места. Где христиане, где садукии, где фарисеи, где Исеи, где зелоты. Все на свои места сразу становится. И все сфокусировано на чем? На плоде то есть спасение. Иисеи не закрылись, плода никакого, мы знаем, да. Зелоты, они тоже не на спасение были, а на уничтожение, на завоевание сфокусированы были. Садукеи, тоже самое, это закрытые друг друга, кто вы были убить, грубо говоря. Иродово такое тоже отродье, политическое, религиозное, все это мучает. Фарисеи, Иисус тоже говорил, вы не можете никого спасти, если кого-то приобретете, обойдя там море и сушу, то делаете его вдвое худшим вас, сыном гиены. По финишу он говорит, вы отродье, исчадие ада, вы змеи и порождение ехидины. И более того, он говорит, ваши отцы именно из-за этих учений, что вы делали, вы убивали, выгнали пророков, вы убивали пророков, и по финишу, вот они все верят в Бога, приходит Бог, приходит Мессия, и, они и что они с ним убивают? делают, они его убивают. Они убивали пророков, потом они дальше берутся за апостолов. Вот и все, вот вам все учения. Поэтому прежде всего это нужно разобраться, кто ты, ты христианин или ты... Садукеи, фарисеи, есеи, зелот, кто ты вообще? Чье учение, чья философия? Потому что они же еще потом, после отшествия Христа, начинали потом приходить в христианство, мутить воду здесь уже, то есть одевать шкурки, как волк в овечьей шкуре, для того, чтобы двигать свое. И как Иисус он говорил, что книжник, наученный о Царстве Божьем, он выносит из своей сокровищницы и старое, и новое. То есть, если ты приходишь ко Христу, почему Иисус говорит, кто пришел ко мне, тот все должен отбросить, взять крест и следовать четко в учении Христа. Все, да. Что Вычеркнуть все, как Павел он говорит, все остальное для меня стало мусором. И вот сегодня много можно видеть таких, которые старые и новые. То, что они себе там напридумывали, или где, с каких учений потянули, с какой философией, по плоти, что потянули, да, и они пытаются вот это вот двигать теперь все и старое, и новое. Это не является христианством. Поэтому Иисус и говорит, все определяется по плоду. И сразу смотришь на жизнь человека, какой результат. Ты просто сидишь туда, болтаешь на микрофон, кто ты, или муть в церкви делаешь среди верующих, или ты завоевываешь реально этот мир для Христа. Поэтому только Иисус есть путь, есть истина и, и жизнь. жизнь. Все другое, оно не проходит, и оправдание не... Не проходят. Да. Там, где Иисус, там свет и там понимание. Просвещение народов. И люди, они становятся светом и солью тогда, если действительно в их жизни есть Иисус. Да. И как же двигаться в этой воле, двигаться за Иисусом или соединяться с теми людьми? Которые знают Христа, имеют познание о Боге, которые имеют огромный плод в поражении дьявола, завоевании этого мира для Христа, в спасении душ, которые не забрали у сатаны. Вот это сила Божья, вот это помазание Духа Святого, не болтовня. Потому что болтун первый от самого начала к людям пришел и болтал, можно так верить, а можно так, это был сатана, который пришел к Адаму да, и к Еве, и который болтал, говорит, а можно вот так вот верить, а в это можно верить, а можно не верить, а это можно так понимать, а это можно так понимать и так далее. И вот вам понимание, которое Иисус пришел и сказал, если не покаетесь, все погибнете, и камня на камне не останется. И так все и произошло с Иерусалимом. Аминь. Познайте Господа и будете иметь жизнь и здесь, и в вечности. Аминь. Аминь.